Если в своей студийной работе вы используете сразу две пары мониторов, то сегодняшнее устройство будет вам как нельзя кстати. Это мониторный контроллер. Мы говорим сегодня о Behringer Studio M, который очень похож на Mackie Big Knob Passive, поэтому посмотрим в сравнении. Друзья, это канал «Давай запишем», здесь мы с вами говорим о Pro Audio. На Big Knob у нас уже был обзор на канале. Если вам вдруг интересно, ссылочку вы сможете найти наверху в аннотации и внизу в описании. Стоит отметить, что и то устройство является пассивным. Это младшие модели в своих линейках. У Behringer тоже есть расширенная линейка на 3 устройства, так же, как и у Mackie. И по большому счету это одно и то же устройство. То есть одно и то же устройство. Вот даже я нажимаю на кнопки. Несмотря на то, что выглядят они немножко по-разному, функции они выполняют те же самые, и даже то же самое нажатие, вот, чувствительность от нажатия, я чувствую все то же самое. Единственное, что отличается, на мой взгляд, это дизайн. У Behringer он, на мой взгляд, поприятнее. И вот эта самая крутилка, здесь присутствует небольшая трещоточка, здесь она полностью плавная. Как можно назвать эти устройства? Микшерный пульт, но не совсем правильно, потому что в микшере мы все-таки с вами привыкли смешивать плавно наши миксы. Это скорее переключатели. Здесь мы можем работать сразу с 2 стереоисточниками и 2 парами мониторов. Как все это дело реализуется? Сзади у нас имеется набор такой коммутационный входов и выходов. У нас есть 2 пары стереоразъемов на вход и 2 стереоразъема на выход. К входам мы с вами подключаем какой-нибудь источник, например, выход с вашей звуковой карты или иного другого устройства, выход с микшерного пульта вашего студийного. И кнопочкой Source, как здесь, так и здесь, но раз мы говорим о Behringer, давайте я буду показывать все-таки на примере Behringer. Мы выбираем, какой это будет источник, стереоисточник А или стереоисточник Б. Выбрали правильный источник, затем из выходов, из стереовыходов мы с вами уже подключились к мониторам. И кнопочкой «Монитор» А или Б выбираем, какой именно монитор у нас будет работать. Выход А или выход Б. Таким образом, мы можем пользоваться 2 источниками. Допустим, что-то воспроизводить с звуковой карты, с микшерного пульта, сравнивать звуки то там, и использовать 2 пары мониторов. Где это может быть полезно? Конечно же, когда вы что-то сводите. Вы хотите слышать все на мониторах, ну, допустим, дальнего и мониторах среднего близкого поля, чтобы сравнивать звук и чтобы ваше сведение было наиболее качественным. Вот, пожалуйста, буквально АБ-сравнение вы можете здесь делать. Опять же, никто не отменяет шит-контроль. Это когда вы используете такие маленькие совсем мониторчики, которые будут имитировать своим звуком то звучание, которое получит большинство ваших слушателей со смартфонов, какой-то бытовой акустики и так далее. Пожалуйста, одним нажатием этого можно добиться. Что еще здесь удобно? Естественно, вот эта ручка, о которой я уже говорил. Во-первых, если вы смотрите наш канал достаточно давно, вы знаете, что я очень люблю, когда есть вот такая вот трещоточка. Мне очень нравится, когда есть вот такое чувство, такая трещоточка. Здесь есть обозначение цифрами, то есть от 0 до 10, и этой крутилкой мы будем регулировать ту громкость, которая пойдет у нас на мониторы. Также 3 мониторные кнопки, они тоже будут нам полезны, как и на Big Knob. Здесь есть моно, то есть мы можем проверять наш микс в моносовместимость. Это достаточно полезно, особенно если мы хотим с вами выяснить, нет ли каких-то фазовых у нас проблем в нашем миксе. Есть мьют, если мы хотим быстренько замьютить весь звук, допустим, что-нибудь записать и потом размьютиться и послушать записанный материал. И есть деммирование, это фиксированное ослабление всего сигнала, допустим, если мы с вами хотим проверить наш микс на разных громкостях, на особо громком уровне и, нажав Dim, понизить фиксированный этот уровень, чтобы сразу без лишних кручений вот этой ручки послушать наш микс с различным уровнем. Сзади есть еще один разъем, помимо входов и выходов, которые я уже перечислил на больших джеках. Кстати, они все могут работать как в балансном, так и необалансном, симметричном и несимметричном режимах. Есть разъемчик маленький джек. И что характерно, в комплекте даже идет провод, маленький джек. Для чего он может быть использован? Например, мы хотим сюда подключить какое-нибудь миниатюрное мобильное устройство. Допустим, это может быть смартфон или какой-нибудь плеер, или выход с ноутбука формата 3.5
С помощью такого провода мы можем подключить прямо сюда и уже с ноутбука какой-то микс выводить, опять же, на наш мониторинг на пару А или пару Б. Ну, что хочется сказать в итоге. Устройство похоже как две капли воды. И я уже это говорил в обзоре на среднюю и старшую из этой линейки студию у Behringer. Если вы хотите получить что-то вроде Big Knob, очень максимально приближенное к Big Knob, но при этом у вас не хватает бюджета на Big Knob, смело берите Behringer, вы не прогадаете. Тем более, учитывая, какие хорошие вещи в последнее время, я не говорю о прошлом, я говорю, вот в последнее время стали делать Behringer. Друзья, это был канал «Давай запишем». Мне будет очень интересно узнать, что именно вы думаете по поводу этого устройства. Напишите в комментариях, поставьте лайк, если ролик пришелся по душе. Ну и напоминаю, что на меня вы можете подписаться в моих соцсетях. Как их найти? Прямо сейчас на своем экране вы видите подсказку. Друзья, я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до свидания. До встречи в следующем ролике. Как, нормально все? Посмотри, может, ненормально. Нормально. На левой части лацкан что-то, точка белая. Вот да, повыше. Так. Волос там, вот где ты хлопал волос.